Добро пожаловать на наш YouTube канал Hardrest Info. В данном видео вам расскажу, как удалить либо забыть наушники Beats Solo 4 на вашем Android устройстве. Зайдемте в меню приложения, выберем приложение настройки, тут выберем пункт подключенное устройство Bluetooth. И напротив названия ваших наушников будет синяя иконка шестеренки, надо на нее нажать и выбрать пункт удалить. И нажмем ОК. Большое спасибо за просмотр данного видео. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш YouTube канал. И до новых встреч!